Всем привет. В общем, Калдина 195 маялся. Не знал, в чем дело. Поставил новый подшипник, колесо стучит. Ничего не понял. Подложил шайбу под привод, подтянул, не помогло. Купил новый СКФ подшипник. Ставлю, болтается вот эта часть ступицы. Маялся, в чем дело, ничего понять не мог, там форумы все обшарил, ничего нету. В общем, у нового подшипника я сточил вот эту часть. Они просто упирались, ну, параллельно друг другу, и был шат. Вот он прям вот так болтался. Сточил вот эту часть, и все прошло. Не знаю, может я, конечно, что не понимаю. В общем, если кто-то столкнется, можно исправить так. Ну вот, она сейчас на скорости, ну, крутится. Ну, возможно, я немного переточил. Ну вот, посмотрим, что из этого получится. Не знаю, может подшипник какой-то другой, ну, сорку давал, мне подшипник дали. Я, честно, ни номера, ничего не проверял. Вот.